Не, ну блин, было наравне. Леха, рассказывай. Что теста много. Пипец много. Да? Угу. Вот это пирожок. Да еще и поел перед этим. Ну, Тяжело ходил. чуть-чуть не хватило, Адик. Ё-моё. Обалдеть. Так, забираем денежный приз. Леха, там пятихатку Адику дай. Полторушка победителю. Пятихатка проигравшему. На, я подумал. Да. Адик внимательно смотрит, смотри. Что подсчитал правильно. Да, 3 соточки, да. Да не, дай мелкими. На, мелкий тишина. Ух, деньги как на человека. Сразу с ног сбили. Я хотел Давай путь другую куда-то. Такой 600. Крови. Это месячно. Это нормально. Проверяют, видишь, настоящий Ага. не. Ну, банкомат. ходячий.